Сегодня мы с Арсением вдвоем собрались в поход в Бунгалы. Едем в Бунгалы. И вот тут чувак на гусеничном шпарит по целику. Помахал нам. Въезжаем в Аликино. Сегодня я не один, мы с Арсением. Конечно, хоть Арсений согласился и смог составить мне компанию. Едем в Бунгалы на двух волокушах. У меня телега огромная от мотосаней. В ней здоровая печь от фирмы Берег лежит. Она больше всего занимает место. Ну и раскладушки там. И рюкзак с едой. И рюкзак с сухой одеждой. Такой, который на стоянке должен быть. Сейчас вот мы будем проезжать овраг. Живописнейшее место. Устала, ходит с палками. Как настроение, Арсений? Еще бы. Еще бы оно было плохое. Вот эти собаки все время меня встречают. 2 штуки. Они всегда лежат. Неохота, лениво уходит. Вот снегу здесь я не знаю. Ну вот под дверь машина Авео. Хорошо хоть расчищена. Там будет карман, в который мы должны встать. Вон там впереди видна Ягнышовка. Это Тульская область, Алексинский район. Моя телега сверху, в ней печка, рюкзак с едой. И нам, обычно я хожу здесь по дороге, вот мой след. А, нет. Кто-то, да, по моему следу этот проехался. На снегоходе кто-то проехался. Да, ну, туда так 3,5 километра идти. А вот так мы пойдем через поле, вот моя лыжня. О, уже замело ее. Недавно ходил. Вот так вот пойдем туда вон, спустимся. Так километр получается. Упряжка. Это упряжка пошла.
Арсения. А это вот такие вот у меня. Специально для глубокого рыхлого. Но все равно не провалится. Но может быть не так будет. О, здесь хорошо стоят. Во. По колено. Ну, мы так подумали и решили, что по целику, ну не по целику, тут есть тропа моя, вот она идет. Арсению на его лыжах будет сложнее идти. Да и мне с моей телегой, я, конечно, замотаюсь. Но здесь километр, но все равно тяжело будет. Но поскольку здесь уже проторено, снегоходка есть, я думаю, она до Бунгалов дойдет. Но во всяком случае, я уж тут ходил. От волокуш, от маленьких, вот от этих, есть дорога. Так что мы пойдем сюда, по этой. Снегоходка сразу пропала куда-то. Вот мы отъехали метров 300, прошли, или 500. И снегоходка пропала. Вот здесь моя лыжня осталась. Идем по ней. А здесь под горочку. О! О, сегодняшняя лыжня. Кто-то прошел. Так, возможно, да. А, нет, в два конца, наверное, прошли. Туда-обратно, наверное, сходили. Идти было очень хорошо, когда сюда шли, когда пухляк лежал. Но вот впереди меня кто-то прошел на лыжах. И на решетку подлипает снег. Из-за того, что кто-то прошелся, верхний слой снега ушел, а нижний там такой мокроватый, влажный. И вот начинает так подлипать. Просто иногда идешь ровно, и тут как будто на какое-то препятствие наезжаешь и начинается дергаться, ноги стопорятся. Чуть-чуть обламывает нашу движуху. Обламывает кайф лыжника. Надо было чем-то побрызгать. Вот это силиконом или ВДшечкой решеточку. В следующий раз попробую с собой взять. Вон там родник течет, вода хорошая. Оттуда набираем воду. Уже почти что пришли. Осталось, ну, визуально по прямой метров 70 или 100. Синий там сзади идет.
Сейчас попробую на лыжах со своей телегой гигантской. Попробую зайти в гору. Вот они бунгалы. Я буду ходить вон там. Вот здесь на дубу слышно, как чирикают птицы. Свидетели того, что уже природа на весну пошла. Вот последний подъем. Вроде горка небольшая, но уже вот здесь вот я где-то на повороте стою на середине. Здесь вот первый поворот, он такой более пологий. Там сейчас Арсений выйдет. Вот. А этот более такой сложный. Сейчас я попробую все-таки пешком его осилить. О, телега тяжелая. К земле придется пригибаться. Ой. Но второй руки не хватает. Второй руки. Проскальзывают лыжи. Так что вперед только буду снимать и комментировать. Все, мышцы ног забились. Проще, конечно, снять лыжи и идти, но хочу попробовать добраться в лыжах. Дыхалка вроде еще осталась, а икры уже все позабивались. Самое главное здесь не останавливаться. Сейчас только нужно рывком. Ой. Фух. Не. Ой. Ага. Сейчас я чуть пойду боком лесенкой. Да, вот здесь вот подъем уже пошел метров 7. Другой градус. Очень тяжело. Фух. Ну как, Арсений, нормально? Вот это физкультура. Все. Сейчас мы попьем, чуть передохнем. Вот здесь я до этого приезжал вот, картоном, заделал, тут щели были. Вот. Это вот для трубы, вот для печки. Там тяга будет выходить. И тут вот внизу, в общем-то, там есть отверстие. Вон там вон еще отверстие. Садить будет. Тяга будет. Вот здесь картон. Здесь такая щель. И здесь тоже щель. Здесь я заткнул минватой. Приходил сюда 2 раза. Специально готовил. Блин, надо будет здесь прибраться. Здесь костер разведем. Летучих мышей здесь повесим. 2 штуки я взял. О, телега у меня здоровенная. Ну ничего. В общем-то, я живой. Здесь мыши.
Арсений, ты как? У тебя совсем небольшая телега. У меня раз-два больше. Ты живой? Да. Нормально. Ну сейчас отдыхаем, пьем. Я готовлю, собираю печку, а ты туда за водой пойдешь. А потом вместе пойдем за дровами. Забью. Для мыши летучей. Блин, та закоптилась у нас что-то. Надо будет протереть. Нормально. Вот за это? Ну да, вот эта мягкая штука. Молоток. Весить надо будет. 2 гвоздя набить. Культурно. Куда бы лить? Сюда положим. Сюда пойдет. Я как фокусник достаю из этого. Оп. Что там еще у нас есть? Плоскогубцы даже взял. Вытаскивать гвозди старые. Да, повесим. Нормуль. Сейчас что удобно, прям можно по уровню поставить. В этом телефоне есть уровень. Можно поставить. Или нет? Наверное, так, да. Ага. Все верно. Да. Ну надо подвинуться сделать, сейчас еще коленку несу одну. Нормально будет? А? Я думаю, нормально. Вот так немного обустроились. Моя раскладуха здесь будет стоять. Здесь, наверное, я буду и ночевать. Печка. Арсений пошел за дровами. Инструмент здесь повесили, чтобы он был всегда под рукой. А его, наверное, здесь он здесь расположится. А здесь мы повесим тент
на веревке. Он там в пакете лежит. Сейчас я пойду наберу воды. Вода вон там находится. Посмотрим, каких он дров принесет. Конечно, время уже обедать надо, варить пельмени. Но он только пошел за дровами. Раньше вот здесь вот был родник. Ой, пересох он. Не пересох, а пошел низом. Вот из-под этого дерева. Он там стал лить. Туда пошел боком. Я пошел искать Арсения. Куда-то он ушел с дровами. Я уже принес воды. Вот иду по лыжне. Он как пионер. Порядочный человек. Не пошел по лыжне, а пошел рядышком. При этом мы находимся вообще в лесу. Но это здесь я на лыжах ехал. А он, видать, постеснялся, чтобы не ломать лыжню. Пошел рядом. Во куда упер. Во. Вон стоит. Нашел я его. Что-то пилит. Сейчас посмотрим. О, говорит, что круче. Там такая сушина. Надо было тоненький, 10 сантиметров искать. Блин, этой пилой она уже на это упала, на деревья. На сучи. Не, ее надо сюда сбивать. Какую-нибудь кувалду брать. Но мы ее не сможем положить. Мы ее не положим. А? Положишь, да? Ну блин, зря ты это силы так тратишь. Ты просто еще не осознал, что у нас не такой походный, а с ночевкой. Сейчас силы поедим, и силы у нас кончатся. Фух. Блин, ну ты гигант. Молодец.
Горит. Горит. О. У меня получилось. У меня все получилось. Все. Кто-то едет. Чуваки к нам. Наши гости поехали. Это, оказывается, из Глинищ. Ну вот, я сегодня обновил батарейки, новые поставил. Вообще кайф здесь стало. Просто офигенно. Лучше, чем в палатке. И выход есть. Вот сейчас будем заваривать пельмени. Вода заварилась. Будем бросать. Подтаяли пельмени. Слиплись. Мы начинаем трапезничать. У нас такая атмосфера вечернего зимнего леса. 2 летучих мыши. Так, сейчас фонарь свой налобник включу, чтобы было видно. Так, это у нас на вечер купаты с картошкой вареной и грибы на углях поджарим. Они с чесноком и солью под сметану. Сейчас у нас обед, ну поздний обед. Там на утро омлет будет, тоже омлет будет с грибами. Оставим чуть-чуть. Ну, перед едой нужно поесть. Ой, поесть, руки помыть. А руки помыть мы делаем вот так вот. Вот так вот наверх. И все. И все, руки вот вымыты. Я уже тут много раз делал. Все. Можно есть теперь. Руки чистые. Гуток бери. Нет. Не ешь? Не люблю лук. Угу. Что, постишь? Ага.
Здесь у нас что тут? Картофан закипает. И курпаты или колбаски, да? Свиные. Что тут закипело? Картофан закипел. Не прожечь копеечку. Так, купатки с грибочками шкварчат. Ужин. Так, время 21:04, ну 10 поедим. Так что вот так. Погода сегодня теплая, даже как-то не очень. Мне бы хотелось похолоднее, чтобы минус был, хотя бы минус 10. А то как-то так тепло все, печка не нужна. Вот и ужин наготове. Картошка сварилась. Сейчас доходят купаты с грибами. Что-то уже спать охота. Но у нас появилась небольшая проблема. У нас потекла, не у нас, а в нашем бунгале потекла крыша. Вон там, вон, куда я свечу, капает капля. В общем, на улице все капит. Из-за крыши, там, она пластиковая, там тает все. Как будто весна. А там вон, где Арсений сидит, там вообще сухо. На потолке и там вот, там вверху находится все. Там вообще самое такое козырное место. Ну что, сейчас поедим. Чайку потом попьем, да? И будем спать ложиться. Картошечка. Я вот только открыла, сразу пар пошел. Не успела заснять. Эх. Так. Ложки. А где моя ложка-то? У меня в таком длинном. А, вот здесь вот должна быть. О, все верно. О, сметанку. В общем, вмакай этот грибочек, сметанку сюда. Должно быть вкусно. В общем, у нас потекла крыша. Вот капает. Сначала сюда мне капало. Но я прибил вот такой лоскут. Старый там валялся. Не знаю. Сейчас здесь течет. У Арсения тоже над головой там течет. Блин, зачем тут чайник-то у нас греется? Его бы надо было брать, что сюда поставить. Все, ложимся спать. Вот перед сном хочется помыть ноги. А то целый день ноги были в сапогах. Ох, запотели. О, хорошо. О. Все течет, капель пошла. Утро следующего дня. Рыбак пришел на речку. Погода вот такая. Ну что, переночевали нормально, конечно. Это не мороз. Сколько там было? 3 или 4 градуса. Сейчас я готовлю завтрак. Арсений еще дрыхнет. Тут тепло у нас. Чайник уже поставил. Блин, всю ночь капало. Первый раз проснулся. И 2 часа на ухо закапало через спальник.
Потом часа 2 не спал еще. В общем, так плохо спали. Вот сейчас готовлю завтрак. Порезал. Вчерашние грибы остались. Сосиска купата одна осталась. Сейчас буду делать омлет. Чувствуется морозец такой легкий. Все запахло жареным луком, грибочками и колбаской. Сейчас волью болтового. Сейчас зашкварчать должно. Ну. Так, чайник уже тоже кипит. Заварим чайку. Пойду за дровами. Дрова кончаются.
Все, да, да. Ого! Что, страшно не ехать? Ну ладно. О, сегодня чудесный день. Солнце яркое светит. Подтопилось чуть-чуть снежок. Все. Мы направляемся теперь домой. Отдохнули. Теперь домой поедем. На улице тепло.